свой путь. И пусть истинный свет ведет меня ко всей. Он и так об этом знал, вы уверены. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Waymaker, miracle worker, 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 waymaker, yes you are, waymaker, miracle Jesus, waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. Oh Jesus, we sing to you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Бог сильный, Бог сильный, Бог чудотворный, Верный слуги, царь всемогущий, наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Иисус, Бог сильный, Бог чудотворный, верный слуги, царь всемогущий. вот кто ты наш Бог сильный, Бог чудотворный, Бог сильный, Бог чудотворный, Бог сильный, Бог чудотворный, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, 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 Бог сильный, Бог чудотворный. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. каждый миг, О, Иисус. ты каждый миг рядом. Если трудно идти, ты рядом. Если трудно дышать, ты рядом. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Если Бог, ты верный Бог. Ты верный Бог, ты верный Бог. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты верный Бог. Ты верный Бог, ты верный Бог. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог. Верный Бог. Аллилуйя. Аллилуйя. Итак, такое короткое слово, которое хотим поделиться, называется тема «Каковы наши следы этой земли». Je vais partager un petit thème. Le thème, c'est nos traces sur cette terre.
Et ya budu posa ochin buisa korot ka krat ka tazila yo. Je vais aller rapidement, juste en résumé. Biblia kidinga atkraviene 14:13. La Bible déclare dans le livre d'Apocalypse, le chapitre 14, verset 13. Блажение мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними. Et heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se rapportent à leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Amen. Amen. Итак, Et voilà. блажение мертвые, умирающие в Господе. Heureux des personnes, les morts qui sont morts dans le Seigneur. То есть, которые до конца сохранили верность Богу, которые до конца были посвящены Богу, которые, так скажем, смерть застала, или они решили к Богу Господу пойти, будучи со Христом, будучи в Боге. C'est-à-dire, bienheureux les personnes qui ont conservé leur foi, qui ont été avec le Seigneur jusqu'à la fin, que la mort les a surpris. Написано, что они успокоятся от трудов своих. Il est écrit, ils se reposent de leurs travaux И дела их идут вслед за ними. et leurs œuvres les suivent. Оказывается, когда мы здесь на земле, есть какой-то труд, который мы совершаем, есть труды, которые мы совершаем. Ça veut dire que quand nous sommes encore sur la terre, il y a un travail que nous accomplissons. И этот труд мы не совершим, когда мы умрем поздно уже, потому что мы успокоимся от этих трудов. Et nous n'allons pas continuer ces travaux quand nous allons mourir, nous allons nous reposer de ces travaux. И мы получаем покой от этих трудов. Et nous recevons le repos de ces travaux. И дальше написано, что дела их идут вслед за ними. Il est même écrit que leurs œuvres les suivent. Дела их идут вслед за ними. Leurs œuvres les suivent. Мы должны понимать, что наша жизнь не заканчивается только землею. Nous devons comprendre que notre vie ne s'arrête pas seulement sur la terre. Но когда мы на земле, Mais quand nous sommes sur la terre, есть дела, il y a des travaux которые мы делаем. que nous accomplissons. Il y a des choses. Il y a des choses que nous accomplissons. То есть есть дела, которые мы совершаем. Il y a des choses que nous accomplissons. Есть эти дела, это не обязательно только работа. Ces choses, ce n'est pas juste le travail. В этом слове все подключено. То есть то, как ты жил, чем ты жил, то, что ты производил, будучи здесь на земле. Et dans ce mot chose, nous avons tout. Comment tu as vécu, comment tu as fait et qu'est-ce que tu as produit. И pendant que смотрите, tu étais là. написано, Regardez, il est écrit, дела их идут вслед за ними. leurs œuvres les suivent. Дела их не предшествуют. Leurs œuvres ne sont pas parties en avance, Дела их преследуют. leurs œuvres les suivent. Потому что когда мы говорим о Боге, дела никогда не идут впереди. Et quand nous parlons de Dieu, les choses ou bien les travaux qu'on accomplit ne vont pas en avance. Предшествует всегда вера. C'est toujours la foi qui va en avance. Именно вера предшествует. Et la foi va en avance. Дела идут в подтверждение или как бы в поддержку твоей веры. Les œuvres vont pour la confirmation ou bien pour soutenir ta foi. Амен. Амен. И написано там, что дела за ними последуют. Et il est écrit ici que leurs œuvres les suivent. Но сначала нужна вера, Mais il faut d'abord avoir la foi. потом дела. Après, c'est les œuvres. Вера в то, что Иисус умирал за тебя на кресте. La foi que Jésus est mort sur la croix pour Он toi. страдал ради тебя. Il a souffert pour toi. И когда ты становишься Божьим ребенком, Et quand tu deviens l'enfant de Dieu, Библия говорит нам, la Bible nous déclare что que, мы призваны во Христе к добрым делам. et que nous sommes appelés par le Christ pour des bonnes œuvres. Амен. Мы Аминь. призваны к добрым делам. Nous sommes appelés pour des bonnes œuvres. Почему это важно? Pourquoi c'est important? Потому что каждый из нас, живя на этой земле, Chacun d'entre nous vivant sur cette terre, мы что-то совершаем. nous accomplissons quelque chose. Нету ничего такого, которое проходит бесследно. Il n'y a pas quelque chose qui se passe sans qu'il y ait des traces qui sont laissées. Наша жизнь это как художник, Notre vie, c'est comme un artiste который нарисовал картину и в конце ставит свою подпись. qui a peint un tableau et à la fin, il a mis sa signature. То есть это все, это его жизнь, это все
toshon zila votre, kto zila votre et katoli par pisalsa. Et quand nous voyons le tableau, nous voyons que tout ce qui a été fait là, ça a été fait par celui qui a signé. Поэтому мы оставляем следы на этой земле. Voilà pourquoi nous laissons les traces sur cette terre. И эти следы, Et ces traces, они не всегда хорошие, ils ne sont pas toujours bonnes. они не всегда плохие. Ils ne sont pas toujours mauvaises. Следы есть следы. Les traces sont les traces. И у хороших вещей есть следы, и у плохих есть следы. Les bonnes choses ont des traces et les mauvaises choses ont également des traces. Не только хорошие вещи оставляют следы. Ce n'est pas seulement les bonnes choses qui laissent les traces. Все оставляет следы. Tout laisse les traces. Но Библия говорит, La Bible ты déclare, как христианин, toi comme ты chrétien, уже призван к добрым делам, к добрым делам. tu es appelé à faire de bonnes œuvres То есть, которые Бог предназначил тебе исполнять. que le Seigneur a prédestiné que tu puisses les accomplir. Значит, Ça veut dire, есть предназначение для тебя, для меня. et ça veut dire qu'il y a la prédestination pour toi et pour moi Это творит добрые дела. d'accomplir de bonnes œuvres. Это творит добрые дела. Accomplir de bonnes Почему? œuvres. Pourquoi? Потому что дела, они потом последуют за тобой. Parce que les œuvres par la suite vont te suivre. Есть такой стих из Библии, Il y a un verset dans la Bible который очень часто мы неправильно понимаем. que nous ne comprenons pas toujours très bien. Очень часто. Souvent, Какой-то христианин что-то забыл. un chrétien qui a oublié quelque chose. Он dit, память верующего да будет память праведника да будет благословена. Il dit que la mémoire du chrétien soit bénite. Да, правильно. Oui, c'est une bonne chose. Но там память не память в смысле разума. Там память в смысле воспоминания о тебе. Mais ici, quand on parle de mémoire, ce n'est pas le souvenir, mais on parle plutôt du monument. Вот, память о тебе. Это, ну, как правильно сказать, ну, как на русском, как легче объяснить. Память, то есть, добрая память о тебе, вот, именно, то есть, память о тебе, вот, то есть, воспоминания, но не память, как нас разум, когда мы думаем, не об этом речь идет. Ici, on parle de se rappeler de toi, du moment, de ce que tu as accompli, mais on ne parle pas de la mémoire pour se rappeler de quelque chose. Амин. Просто на русском языке такое слово, поэтому люди путаются. Но там память именно вот, то есть, память о тебе исходит от чего? От твоих дел, от того, что ты производил на этой земле. Et quand on parle de la mémoire de toi, de se rappeler de toi, c'est par rapport à ce que tu as accompli sur la terre. Что я, что мы на этой земле, какие следы мы оставим, какие следы мы оставляем сейчас. Et qu'est-ce que toi et moi, et nous tous, quelles traces nous allons laisser sur la terre que nous laissons maintenant? Так или иначе, Qu'on le veuille ou pas, наша жизнь, notre vie, это след на этой земле. ce sont des traces sur cette Это след terre. на этой земле. Ce sont des traces sur cette Вспомните, terre. это женщина, Тавифа, да, который Петр, да, Тавифа. Rappelez-vous de la femme qu'on appelait Tabiba? Что произошло? Qu'est-ce qui s'est passé? Она умерла. Elle est décédée. Но память о ней, что было? Mais qu'est-ce qui est resté en souvenir de ce qu'elle faisait? Рубашки или там, как называется, как? Ну, одежду, которую она шила. C'était les tuniques et les habits qu'elle faisait. И они взяли это как память. Смотри, что она делала. Ils ont pris ça comme en mémoire. Regardez ce qu'elle accomplissait. То есть есть память. C'est-à-dire qu'il y a quelque chose qu'on se rappelle d'elle. Есть память. Il y a quelque chose qu'on se rappelle d'elle. La Есть mémoire. память. Il y a la mémoire qu'on se rappelle d'elle. Как от тебя будут вспоминать, когда тебя не будет? Comment on va se rappeler de toi quand tu ne seras plus là? Мы должны знать, что будет время, когда все равно нас не станет. Nous devons connaître qu'il y aura un temps quand nous ne serons plus là. Это истина. Ça, c'est la vérité. Как только ты родился, ты потенциальный кандидат на смерть. Depuis ta naissance, tu es un candidat potentiel à la mort. То есть как только ты родился, Depuis que tu es né, dès que tu nais, ты уже потенциальный на смерть. Tu es déjà potentiellement destiné pour la mort. Если Иисус к тому времени не вернется, Et конечно. si jamais Jésus ne revient pas avant ce Это temps, единственное, что нас может, как бы, как сделать так, что мы увелись от смерти. А так, c'est la chose qui peut faire que nous évitons la mort. А так, все мы пройдем через этот путь. И его бояться не надо, потому что написано, что верующий праведник, он не умрет, он переходит от смерти в жизнь, и в жизнь вечную со Христом. Et il est écrit que un chrétien injuste ne mourra pas, il passera seulement à la vie et la vie éternelle avec le Seigneur. Амен. Амен. Поэтому, будучи христианином, Voilà pourquoi en tant que chrétien, будучи рожденными свыше, en tant que ceux qui sont nés de nouveau, мы призваны к добрым делам. nous sommes appelés à
des И bonnes добрые œuvres. дела не обязательно там, что я нарисовал там картину, которая сейчас там стоит в Лувре, там, или так, это нет. Добрые дела это начиная с простых вещей, простых, то, что ты можешь делать для кого-то. Les bonnes œuvres, c'est pas seulement que j'ai peint un bon tableau qu'on a mis à Louvre, mais ça commence avec les petites choses que tu peux faire pour ton voisin. Я там самолет создал и так далее. Хорошо, конечно, но не только это добрые дела. J'ai créé, produit un avion. Non, c'est pas ça. Oui, bien que c'est une bonne chose, pas juste ça. Добрые дела Les bonnes œuvres начинается с тем, commencent avec как ты относишься к тому, к тем, кто рядом с тобой. comment tu te comportes avec celui qui est à côté de toi. Как Comment? ты относишься к тому, кто рядом с тобой, вот о чем речь идет. Comment tu te comportes avec celui qui est à côté de toi. C'est de ça qu'on parle. И этот круг, он расширяется. Et ce cercle, il s'agrandit. Рядом с тобой в доме, À côté de toi à la maison, рядом с тобой на работе, à côté de toi au рядом с travail, тобой, я не знаю, там в церкви. То à есть, côté de toi à l'église. вот как ты к ним относишься? Comment tu te comportes avec eux. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Легче пойти спаси Америку, при этом забывая, что рядом с тобой дома кто-то есть. C'est beaucoup plus facile aller sauver l'Amérique alors qu'à côté de toi à la maison, il y a quelqu'un qui est là. Легче оказать любовь как другим, а дома рядом с тобой люди не дополучают. C'est beaucoup plus facile de montrer l'amour à beaucoup de personnes alors qu'à la maison, il y a beaucoup de tes proches qui ne peuvent pas avoir cet amour. Лучше помочь кому-то далеко, а рядом с тобой ты не можешь помочь даже $5, ты можешь даже 10 не можешь дать, зато ты всем там раздаешь. Il est beaucoup plus facile d'aider les gens qui sont loin alors qu'à côté de toi à la maison, des gens, tu ne peux même pas donner $5, $10, mais les autres, tu donnes. Память о тебе, какая будет память о тебе? Quelle sera la mémoire quand tu ne seras plus au quotidien? Самое важное понимать, Ce qui est important, il память faut о нас comprendre. Notre mémoire зависит не от Бога, ne dépend pas de Dieu. зависит от нас. Ça dépend de Какую nous. память мы о себе оставим? Quelle est la mémoire que nous allons laisser après notre Как passage? христиане, Comme chrétiens. если память о нас будет только, Si notre mémoire que nous allons laisser sera seulement что он там построит 2 дома, qu'il a conçu 2 maisons, он мне купил машину, qu'il m'a acheté la voiture, он там мне все там, он там нам, улицу там, освещение сделал. il nous a mis la lumière dans la rue là où nous habitions. Если как христиане, это будет все, что о тебе будут люди вспоминать. Si en tant que chrétien, c'est les seules choses que les gens vont se rappeler de toi, Я не думаю, что ради этого Иисус умер на кресте только для этого. je ne pense pas que Jésus est décédé sur la croix seulement pour ça. Кроме этого, À part cela, есть ли люди, si les gens которые могут о тебе сказать, да, я христианин, благодаря тому, что он не оставил меня. qui peuvent dire de toi, oui, je suis chrétien parce que lui, il ne m'a pas délaissé. Я сейчас верю в это, потому что он в свое время просто молился за меня постоянно. Et moi, je crois maintenant en cela parce que lui, en son temps, il priait pour moi. Есть ли такие свидетели, которые смогут засвидетельствовать о тебе, что да, если я был на грани отступничества, но он или она не оставляла меня, она просто сделала все, чтобы я не отпал от веры. Et s'il y a des témoignages qui témoignent de toi que moi, j'étais vers la fin, vers la limite, je devais délaisser. Mais lui, il a tout fait pour que je ne puisse pas délaisser. Вот для христианина именно эта память больше всего. Voilà pourquoi en для chrétien, c'est ce genre de mémoire qui compte beaucoup. Твое влияние на окружающих. Ton influence sur là où tu habitais. Да, Oui, я христианин. oui, je suis chrétien. Но обо мне плохо не говорят, De moi, on ne parle pas mauvais. но хорошего тоже не говорят On ничего. parle pas aussi quelque chose de bien de toi. Ну и что с этого? Maintenant, qu'est-ce qui va sortir de ça? Их, поймите, плохо не говорят, чисто потому что уважение, на самом деле, и все. А то сказали бы. Потому что если вы были хорошие, они бы точно бы сказали. On ne parle pas mauvais de toi, c'est parce qu'ils ont le respect pour toi. S'il y avait quelque chose de bon, ils auraient dit. Амен. Amen. Ты христианин. Люди могут от тебя на работе говорить. Не то, что, он такой христианин, они могут, нет, он как-то отличается от всех. Он какой-то странный, хороший. Но он странный. Хороший, как-то странный человек. Tu es chrétien, au travail, les gens doivent dire qu'il est étrange, mais c'est une bonne personne. Амен. Amen. Память о тебе. Une aussi des photos qu'on Я не собираюсь умереть молодым, нет. Есть много дел для Господа. Амен. J'ai beaucoup de choses à faire pour le Seigneur. Амен. Amen. Имей это желание всегда в сердце. Но знай одно. Tu dois connaître une chose. Память о тебе. La Какой mémoire que tu она? vas laisser. Какие следы ты оставишь? Quelles traces que tu vas laisser. Какие следы ты оставишь? Не будь из тех, которые постоянно ранят людей.
Et ne sois pas de ceux qui blessent les gens souvent. Потому что ты оставляешь нехорошие следы в судьбах Parce que tu людей. ne laisses pas toujours des bonnes traces. Будь из тех, которые исцеляют сердца людей. Sois de ceux qui guérissent les cœurs des gens. Будь миротворцем. Sois celui qui recherche toujours la paix, Память. la mémoire. Память-то будет благословена. Если, конечно, придираться, и к этому телевизору можно придираться. Там, что ты тут... К столбу можно придираться, что тут дерево тут выросло и все. То есть, но объективно ты смотришь, да, он человек, да, он тоже, понятно, что грешил, там все. Но вот в совокупности у тебя только доброе воспоминание по большей части. J'ai essayé de penser, je réfléchissais pour voir si je peux trouver quelque chose de mauvais qu'il m'a fait. Mais objectivement, quand j'ai regardé, je n'ai rien trouvé. Да, он тоже человек. Oui, c'est une personne. Но когда ты суммируешь, как бы вот в общем, Quand tu ты fais la видишь somme, человек, послушай, позаботься о своей памяти, о своем имени. occupe-toi à ce que quand tu seras plus, que ton nom reste là et que ta mémoire demeure. Чтобы это было доброе имя у тебя. Que ce soit un bon nom. Храни свое имя. Conserve, protège ton nom. Я думаю, что вы понимаете, что я имею в виду. Храни имя Comprenez? свое. Protège ton nom. Vous comprenez Память ça? о твоем имени. La mémoire par rapport à ton nom. Чтобы твое имя не назвали собакой. Que ton nom ne soit pas donné à un chien. Я образно говорю, иногда люди просто, свои злость, они называют. Je parle seulement comme ça parce que les gens parfois ils sont fâchés, ils prennent ton nom, ils donnent à un chien. Иногда просто некоторые имена они уже даже нарицательными стали. Et il y a d'autres noms qui sont devenus des sujets de moquerie. Пожалуйста, святые. Je vous en prie les saints. Память о тебе. La mémoire de toi, Память моя. ma mémoire. Позаботься о том, чтобы память, Fais tout à ce que la mémoire de toi, чтобы люди вспомнили хорошо. que les gens se rappellent des bonnes choses de toi. Делай хорошие следы. Accomplis laisse des bonnes traces. Возможно, в прошлом ты делал плохие, но пусть теперь хорошие будут больше, они смогут перевесить чашу весов. Да, раньше я делал плохие, ты пришел к Богу, Бог простил. Теперь прими решение рисовать, как сказать, делать новые, хорошие. Peut-être par le passé, tu avais laissé des mauvaises traces. Maintenant que tu es venu au Seigneur, commence maintenant, prends la décision de laisser des bonnes traces. Хорошие следы, Des дорогие. bonnes traces. Мы можем Nous pouvons, с Божьей помощью, avec l'aide de Dieu, с помощью Святого Духа. avec l'aide de l'Esprit Saint, Ты можешь, tu peux. я могу, Moi, je peux. мы все можем. Nous pouvons, nous tous, Другие следы сделать. laisser d'autres traces. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous maintenant. Господь, я молюсь за нас здесь. Seigneur, je prie pour nous ici. Укрепляй церковь здесь. Seigneur, renforce l'Église. Помоги нам, Господь, на самом деле. Aide-nous, Seigneur, Каждому chacun d'entre nous, понимать, comprendre, осознавать, reconnaître какие следы мы оставим на этой земле. quelles sont les traces que nous allons laisser sur cette Какие terre. следы Божьи мы оставим. Quelles sont les traces que nous allons laisser. А каждый оставляет следы. Et chacun laisse les traces. Каждый оставит следы. Chacun va laisser les traces. Каждый оставит свое имя. Chacun va laisser son nom. Какое будет отношение к нашим следам? Quelle sera la relation, comment les gens vont se comporter Что avec наши nous. следы о нас будут говорить? Qu'est-ce que nos traces vont dire de nous. О, Господи Боже, О, Сеньор. я благословляю Твою церковь. Je bénis ton Église. Я благословляю каждого из нас. Je bénis chacun Мы d'entre nous. благословляем друг друга. Nous nous bénissons И les я uns les молюсь, autres. чтобы Ты дал нам Духом Святым. Je te prie pour que tu nous donnes l'Esprit Saint. Помоги нам, Дух Святой. Aide-nous, Esprit Помоги нам, Saint. Дух Святой, Aide-nous, чтобы Esprit Saint. мы были теми людьми, которые, будучи призваны, мы могли исполнять наши добрые дела. Et que nous, les personnes qui sont déjà prédestinées, qui ont été appelées, que nous puissions accomplir nos bonnes œuvres. Ибо мы к этому и призваны, чтобы мы исполняли, совершали добрые дела. Parce que nous sommes appelés à accomplir de bonnes œuvres. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Не только добрые дела в плане помочь, но также в духовной сфере, Господь. Pas juste les bonnes œuvres dans le plan qu'il faut aider, mais que ça soit aussi dans le côté spirituel. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Slava Bogu. Gloire Bogu à Dieu. veren. Le Seigneur est fidèle. Bogu хороший, он великий. Le Amen. Seigneur est bon, На il самом деле, est святые grand. Божьи люди. Наш Бог, Notre Он Dieu. великий, Он прекрасен. Il est grand, il est merveilleux. И свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, чтобы вы уверовали.